Здравствуйте, меня зовут Леша, как сказала уже пастырь. Мне 30 лет, я долго употреблял наркотики, начал употреблять их в 14 лет, еще в школе. Ну, как модно, тогда как раз время такое, такую ну, тяжелое, 90-е, тогда все это модно, всего этого много, мир манит, все, ну, если ты не, не куришь, там, не выпиваешь, ты какой-то не такой, как все. Ну, и я попал в эту волну и начал употреблять. Сначала все так весело, все так, ну, друзья, дискотеки и все остальное. И примерно в 16 лет я уже начал колоться. Это еще в школе было. И, в общем, школу я закончил только усилиями моих родителей, потому что мне нужна была хоть какая-то бумажка, но я уже был, ну, уже был в зависимости. И вот я употребля... ну, употреблял очень долго, вот до, 2... до 25 лет, до 25 лет, вот с 14 я употреблял наркотики, меня лечили, меня умоляли, меня просили, меня кодировали, меня возили по врачам, что со мной только не делали, меня закрывали дома, и пришел в момент в моей жизни такой. Ну, на самом деле, я сейчас понимаю, как страшно для своих, для моих родителей было это сказать. Они сказали, что они уже смирились с тем, что я умру. Они, ну, они сказали: Ну, как бы, ну, а что, ну, такие вот вы люди, наркоманы, умрешь и умрешь. Потому что во всех больницах, в которых я был, у всех людей с которыми они общались, им говорили, что вы запомните, что бывших наркоманов не бывает, он все равно умрет, и это только вопрос времени, когда он э, умрет. Ну и, и я как бы смирился с этим, потому что вокруг меня умирали... Э, ну, если не, не сотнями, то там десятками друзья, товарищи, с которыми я общался. Вчера общался, сегодня кого-то встречаешь, одет, тот, а вот ну все, нету его. Или сидит, или умер. И я как бы смирился, думаю, ну вот такая, значит, у меня судьба, вот такой я, вот таким я умру, вот так у меня написано на роду. И вот пришел в моей жизни момент, я помню. Это тоже было зимой, пять лет назад. Я украл мобильный телефон, как все наркозависимые и зависимые люди. Я промышлял воровством и тому подобными вещами. Я украл мобильный телефон и пришел вот тут на борщаговке продавать его в ларек. Пришел, решил продать его, и там сидел брат из церкви, кстати, этот брат привел Елену, но там на два месяца раньше он привел мою жену в церковь, он сидел, и он не, он не проповедовал мне, я, я пришел и сказал, что вот я хочу продать этот телефон, он говорит, послушай, телефон я у тебя не куплю, но я вижу, что тебе тяжело, и я знаю одно место, где тебе помогут. Ну, я как-то так думаю, слушай, может, тебе и нужна помощь? Мне, у меня все нормально, у меня тут сейчас деньги будут, все у меня хорошо, мне помощь никакая не нужна. И он мне не проповедовал, ничего не рассказывал, он мне просто дал визитку. Он мне дал визитку и говорит: ну, когда тебе будет очень тяжело, приходи. Приходи, я знаю, он ну, очень коротко сказал, что он тоже был в зависимости, и приходи просто. И вот примерно через две недели, после того как он мне дал эту визитку, э, ну, в мою жизнь пришли такие обстоятельства, что скорее не в жизнь даже, а как-то внутри меня. Я так думаю, что он молился за меня, потому что внутри меня произошло что-то такое, я, ну, я не захотел жить. У меня какое-то такое. Осознание пришло, что я, ну, не, как не человек живу. Вот я не живу, а существую. Мне так плохо от этого, что я, ну, я не хочу так жить. И, ну, как, как, наверное, многие, кто были в этой проблеме, я захотел покончить жизнь самоубийством. И в один прекрасный момент я вспомнил просто про эту визитку, которую он мне дал. И думаю, пойду к нему пришел и он посмотрел на меня улыбается говорит ну что созрел говорит я вижу я, я говорю ну да созрел он говорит ну давай будем начинать жить жить э, по новому и вот с тех пор прошло пять лет вот моя жена у меня прекрасная семья моя жизнь изменилась у меня прекрасные отношения с родителями. Просто я хотел сказать о том, что вот эта визитка, о которых мы сегодня молились на центральном служении, как важно иметь с собой ее. Как, ну, на самом деле они не просто так печатаются, они не просто так... Как важно, чтобы она всегда была в кармане. если бы у него не было тогда этой визитки, и если бы он мне не дал он бы просто сказал мне на словах, что он что-то там знает, где мне помочь, я бы больше никогда его не увидел и никогда бы его не нашел. Я бы не нашел и не увидел эту визитку и наверное сто процентов меня бы уже не было в живых. Поэтому ну, я призываю всех о том, чтобы у нас всегда были эти визитки церкви, любого из служений, неважно, где, которую можно оставить человеку, и чтобы он просто знал, что в тот момент, когда ему будет тяжело, есть место, где его примут. Спасибо большое.